котики, это ж конфеты. Совет по образованию отметил между ними подозрительное сходство. Да, они проявят редкий нетерпимость. Я установил учеников, опозоривших школу. Они будут наказаны в обычном порядке, повышенное домашнее задание, оставление после уроков и уничтожение всех их изображений. Все теперь как прежде, дед. Не понимать, почему вы помогаете мне, мистер Бит? Я хотел стать супердиректором и оставить вас гнить в эту помойку. И я, как заместитель, верен своему директору и готов поддерживать вас до конца. Это не потому, что вы гомик? Нет, не поэтому. Да, толкать взрыв конфеты не так зашибись, как кажется. Больше нет? Да. Я оставил одну коробку, чтобы помнить и никогда не совершать больше таких ошибок. Надеюсь, они в надежном месте, Киша. Нателла, даже если их найдут, какой дурак будет их жрать, а? Озвучено по заказу телеканала «Дважды два». Ты говоришь красиво. Давайте спросим эксперта. Проверь. Тесты показали, комет удаляет известковый налет ржавчины, дезинфицирует и образует защитный слой. Поэтому чистота сохраняется до 7 дней.